Песнь песка и моря, наложница фараона, глава 1. Встречи в Фивах. Кто это? Это брат. Мой любимый брат. Мы всегда будем вместе. Виви, в будущем ты должна заботиться о себе сама. Мы с Миной поженимся. Нет! Это... Кто это? Ты что делаешь? Пусти меня, У нее нет оружия. Ментос, ты слишком осторожен. Он всего лишь исполнял свой долг, девушка. Не надо так странно смотреть. Никогда не слышала такой странной речи. Кто вы такие? Что, я тоже говорю на их языке? Меня зовут Лита, а его Ментос. Ты могла умереть, проведя слишком долгое время без воды. Пустыня? И не в Лондоне? Где это я? Это страна Булгара, Египет. Египет? Как я здесь очутилась? Мы с братом разговаривали про Египет. Из истории я знаю Шиса Рамзеса II. И все. Вспомнила. Драгоценную царицу фараона звали... Как вас зовут? Нефертари. Это египетское имя вам очень подходит. Нет, это не... Госпожа Нефертари, на самом деле у нас есть некоторые проблемы, и думаю, только вы сможете их разрешить. Ох, совершенно меня не слушает. Извините, большое спасибо, что помогли мне, но я очень спешу домой. Куда идти-то? Если вы нам поможете с маленькой проблемкой, то мы сопроводим вас домой в безопасности. Вы поможете добраться домой? Чего тут договариваться? Просто возьмем и отведем. Эй, отпусти меня! Ментос, не устраивай тут беспорядок. Это дело требует согласия госпожи Нефертари. Лита, нет времени с ней разговаривать. У меня другие дела есть. Волосы. Золотые волосы и голубые глаза этой девчонки – большая редкость. Определенно это удовлетворит его планы. Я думаю, что встретить нас для госпожи Нефертари – самый подходящий вариант. Госпожа Нефертари, придите сегодня вечером на пир, а завтра мы отведем вас домой. Я еще не согласилась. Это мой любимый конь, черный лед. Никто, кроме меня, не смог его оседлать. Но! Иисус, брат, я не хочу умирать! Кто-нибудь скажите мне, что тут вообще происходит? Египет? Это древний Египет? Ты впервые в Фивах? Мы в столице Египта. Ты вообще не слушала? Фивах?
Фивы, великий мегаполис, навсегда исчезнувший со страниц истории. Это вечная столица, место, где рождались фараоны и откуда уходили в обитель мертвых после своей смерти. Еще 1000 лет назад до нашей эры этот город был цветущей столицей мира. Так значит, я в Древнем Египте перенеслась на несколько тысячелетий назад. И значит, я не смогу вернуться домой. Боже мой. Что вы делаете? Необходимо вас помыть и переодеть, потому что на сегодняшнем пиру будет его величество. О, прелестный Фортари. Надеюсь, вам понравится сегодняшний вечер. Это кто? Господин Литов действительно завидный красавец? Верно, и генерал Ментос не хуже. Говорят, что его высочество еще красивее. Сегодня вечером я наконец-то смогу его увидеть. Ходят слухи, будто его высочество хорош только внешне, а остальное пустяки. Ну и пусть. Если увижу, что легендарную красоту, то мне больше ничего не надо. Вы о чем говорите? Это действительно Древний Египет? Бестолочь! Если ничего не знаешь про Египет, как же ты тогда попала во дворец с господином Литохом и Ментосом? Не может быть! Золотые волосы, глаза цвета голубого лотоса, самые любимые египтянами. Простите, мы наконец-то осознали, зачем вы прибыли во дворец. Вечером. Позволите нам о вас позаботиться. Мы сделаем из вас прекраснейшую женщину. Только мне это не надо. Господин Фату, добрый вечер. Ах, командующий Тата, вы так воодушевлены. Пир принца. Уже 5-й в этом году. А то, каждый раз, когда фараон уходит в поход, принц сразу же устраивает пирушки. Сегодняшний вечер обещает стать самым грандиозным. Да, говорят, что к нам присоединятся 10 самых прекрасных девушек. Ох, эти двое не так уж и просты. Ментос. Литов. Первый из них 22 года уже генерал, назначенный лично фараоном, руководит войсками и следует за фараоном во всех битвах, а второй еще 18 лет стал самым молодым жрецом. Говорят, что у него есть кровное родство с царствующим домом. Правда, по сравнению с ними принц настолько заурядный, что не стоит упоминаний. Будь что только из-за красивого личика он следовал от матери, он получил благословенство фараона. Его высочество идет. Великий Ра даровал нам такую прекрасную ночь. Где те девушки, которых благословение богиня Хатхор? Это он, принц фараона. Ваше высочество, они ожидают за дверью вашего приказа. Так чего же мы ждем? Я потратил немало сил, чтобы их найти. Давайте побыстрее. Как же можно пить вино без прекрасных дев? Хотите, девушки? Пока отца здесь нет, давайте наполнять наши чаши, пока не захмелеем. На прошлых пирах не хватало девушек, поэтому было не так радостно. И сегодня подошел к этому более тщательно. Вперед, вперед, красавицы! Кто это? Как она прекрасна! Золотые волосы, глаза цвета лотоса. Какая редкость для Египта. И как прекрасно. Это девчонка. Эта девушка как раз по мне.
Я же, чтобы она составила не компанию. Подойди же, чаровница. Нет. Нет, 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 нет. Тата, к чему такая спешка? Я еще не выбрал себе спутницу. Почему бы мне не забрать ее? Для вас озвучивала богиня хаоса. До скорой встречи.